В некотором царстве, в некотором государстве жила одна фея. Подождите, это ведь было уже. Она уже в Запорожье живет. Ой, извините, сбился. Путь феи продолжался. Долго сказка сказывается, да недолго зубы держатся. Стала наша фея зубной. И встречались ей чудища разные. Кощей над златом чахнущий, Баба-яга луноликая, Соловей-развратник, Колдун-бадун, Чудище морское и кикимора заграничная. И так было до тех пор, пока не повстречала она на своем пути трехголового змея Бобрыныча. И победила она его. Потом он ее победил. Потом они друг друга побеждали. В общем, стали они жить-поживать, вино попивать, кайт надувать, над морем летать и жизнь зажигать.